Подією регіону став міжнародний інвестиційний форум, що відбувся минулого тижня у Черкасах. Наскільки інвестиційно привабливою побачили інвестору Черкащину, які проекти будуть реалізовані в найближчому майбутньому? Про це і не тільки ми поговоримо з гостем нашої студії Каліничевим Євгеном Володимировичем, першим заступником начальника головного управління інвестиційної інноваційної політики підприємства та зовнішніх зносин обласної державної адміністрації. Вітаю вас, Євген Володимирович. Здравствуйте. Ми з вами бачилися напередодні форуму, коли ще тільки тривала підготовка до нього. Скажіть, будь ласка, чи все відбулося так, як ви хотіли цього? Так, да, в першу чергу хочу сказати, що е э, форум по відзывам тих учасників, які находились на території е-е э, місця проведення форуму, э, скажу, що відзиви були, е-е що мероприятие прошло на височайшому рівні. А, э, скажем, По тем спискам, которые у нас есть на данный момент по регистрациям, на форуме присутствовало около 500 человек. Из них могу сказать, что из 13 стран присутствовали представители иностранных делегаций. Из них это могу выделить посол Франции, посол Бельгии, представительство торговых миссий при посольствах э, Эстонии и других стран. А также э, присутствовало около 50 руководителей иностранных компаний, которые работают в инвестиционной деятельности. А также представительства региональных и украинских э, представительств э, министерств, которые работают в этой отрасли. Э, естественно, присутствовали все руководители э, тех крупнейших компаний, которые работают на территории Черезской области. Э, то есть то целое, скажем так, инвестиционный форум, который мы запланировали, он прошел так, как мы запланировали, и, можно сказать, даже немножко лучше. А еще самое было краще? Скажем, мы закладывали основную идею, это как территория спилпрати, что и было лозунгом нашего инвестиционного форума. Как раз вот эта идея, она и сработала на то, что э, наш бизнес, который работает на области, смог даже между собой объединиться, э, найти контакты для своего э, развития. Также эти контакты они нашли э, среди тех э, иностранцев и представителей крупного бизнеса мира э, для э, дальнейшего работы на, международной, на международном рынке. Вот и смогли себя презентовать, что немаловажно, потому что когда э, предприятие работает в регионе, ему важно расширять свои возможности, э, как, то что как раз какую возможность мы и дали. Вот э, хочу сказать, что все те э, три круглых стола, которые мы запланировали изначально, которые были указаны в программе, э, состоялись очень продуктивно, очень динамично. Э, то есть э, все темы, которые были заложены, они обсуждались как экспертами, так и непосредственно теми людьми, бизнесменами, которые работают в этих сферах. Более озвучены некоторые проблемные моменты, которые необходимо решать, которые совместно, то, о чем сейчас активно говорят на всех уровнях, это сотрудничество между бизнесом и властью. Как раз вот этот открытый диалог, он позволил скажем так, отследить четкую тенденцию вот этого вот взаимопонимания, да, потому что именно для этого у нас был проведенный сонный форум, вот. И какие проблемы были озвучены предприятиями? Ну, естественно, это вот. Тяжелая работа в налогообложении, то есть то те реформы, которые сейчас происходят, не все их идет некоторое недопонимание, что происходит. То есть такие формы они должны быть не только, скажем так, в инвестиционной сфере, это мое личное мнение, они должны быть в разных сферах. Для того, чтобы всегда вот происходил открытый диалог, чтобы мы могли объяснить людям, что происходит, как происходит и куда это ведет. Потому что большинство даже, которые мне вопросы задавали на этом форуме люди, то большинство просто просили разъяснить, как им, как им необходимо к кому обращаться, какие документы подавать, что нужно для принятия решения. Это я имею в виду о инвесторах. Это немаловажно. Просто открытая, открытая беседа. То есть а территория, на которой мы проводили инвестиционный форум, это э, спортивный комплекс «Селена», она предполагала, то есть, скажем, не к расслабленной обстановке, а к такой э, деловой. То есть это не скованность каких-то залов да, торжественных, а это территория, э, на которой можно было просто сесть за стол, не переговорный стол, а стол открытого разговора, что там и происходило. Ну, наші журналісти теж відвідали форум і привезли для нас сюжет. Тож ми можемо подивитись, що вони там побачили. Черкащину визначено інвестиційно привабливим регіоном. Це підтвердив дводенний міжнародний форум Черкащина Інвестиційна інвестиційна-2012». Організатором заходу виступила Черкаська обласна державна адміністрація. Саме обласна влада сьогодні активно впроваджує та реалізує інвестиційно-інноваційні проекти, які мають на меті залучити в регіон іноземний капітал. Зокрема, реалізуються проекти в сільськогосподарській, промисловій, туристичній та інших галузях. Інвестиційний форум це серйозний крок до покращення інвестиційного клімату регіону та формування позитивного іміджу Черкащини на міжнародному рівні. Доказом тому іноземні делегації з десяти країн світу, які не просто приїхали познайомитися з можливостями Черкаської області, а вже готові реалізувати тут свої інвестиційні проекти. Все це говорить об грумнішим потенціалі поки що находячимся в такому стані підготовки, того інвестиційного інвестиційна к тому ми стремимося. Черкащина готова та має усі можливості, аби долучитися до потужної роботи з іноземними інвесторами, адже у нас є чітке бачення пріоритетних напрямків і конкретних кроків для соціально-економічного розвитку краю. Залучення інвестицій та впровадження інноваційних технологій є важливим пріоритетним напрямком державної політики, визначеною. Президентом Украины Виктором Федоровичем Януковичем. Міжнародний форум Черкащина Інвестиційна Інвестиційна-2012» зібрав велику кількість потенційних інвесторів та зацікавлених сторін за словами його учасників. Черкащина надзвичайно привабливий регіон для інвестування. Зокрема, європейські країни цікавляться нашою промисловістю, туризмом та сільським господарством. «Привабливість Черкас в цілому є такою, як і вся Україна. Вона має великий потенціал, дуже великий, і на цей момент має можливості його використовувати. Самое главное, это где-то начать. Нужно начать с тем, что все иностранцы понимали, что происходит в Украине, в Черкассе. И тогда можно начать разговор о работе между разными странами. Під час інвестиційного форуму голова облдержадміністрації Сергій Тулуб зустрівся з делегаціями десяти країн світу. Зокрема, бельгійці зацікавлені вкладати кошти в тваринництво. Адже як наголосила надзвичайний і повноважний посол Короліста Бельгії в Україні пані Яна Зікмунтова, якщо нинішній проект у село Дінги виявиться успішним, то більше десяти бельгійських інвесторів готові вкладати кошти у розвиток тваринництва на Черкащині. Такі форуми е, треба проводити завжди, тому що на ці форуми. Е, З'їжджаються і представники бізнесу, представники державних інноваційних компаній. І на форумах завжди підписуються важливі договори співдружності. Між інвесторами, між потенційними інвесторами, і між нашими підприємствами, як і агропромислового сектору, як і промислового сектору. Я скажу, ми на території Черкаського району також дружньо співпрацюємо із французькими інвесторами, і з німецькими інвесторами, і з Голландією. У нас на території Черкаського району вже майже біля 10 років працюють. Французькі інвестори, тобто і це цей форум також залог того, що на цей форум приїжджають нові люди, нові бізнес-коли з якими ми зараз наші і представники нашого бізнесу Черкаського району вони проводять зустрічі і підписують нові договори. Євген Володимирович, а скажіть, які галузі найбільше зацікавили іноземних інвесторів? Ну, в первую очередь это агропромышленный комплекс. Тот флагман, который мы в первую очередь презентовали, это самый первый наш круглый стол, самый крупный круглый стол, который шел на протяжении всего форума. То есть это не два часа, которые были отведены на каждый круглый стол, это все четыре часа с перерывом. На этом круглом столе было презентовано около трех предложений проектов для сотрудничества. Также это отрасль альтернативной энергии, в которой мы предлагали строительство солнечной электростанции, мусороперерабатывающих комплексов. В целом была презентована промышленность, и это показало то, что в нашей области есть не только предприятия перерабатывающие, скажем так, те, которые работают на Земле, а есть и крупные промышленные комплексы. У нас их в области около 14 точнее не около, а 14. Вот. То есть очень заинтересовала отрасль туризма, потому что это потенциал, который увидели все. Мы можем сейчас в данный момент говорить о том, что развитие туристической отрасли в нашей области имеет огромнейшую перспективу на уровне, скажем, тех курортов в Украине, которые и туристических объектов в Украине, которые уже давно развиты. То есть нам есть куда идти, мы знаем, как это делать. К сожалению, скажем, на данный момент то, что есть, необходимо это презентовать. Всегда нужно людям показывать о том, что им есть куда поехать. А турист нужно что, в первую очередь? Это чтобы он понимал, Своя заинтересованность в конкретному об'єкті і поняла, де він е, може отримати комфортные условия для е, того ж, е, скажем так, дістатися на ночь. А які країни виявили бажання інвестувати в сфери агросферу та, наприклад, туризму? Розподілилися вони якось між собою, чи е, всі зацікавлені і агросферою, і туризмом, і новими технологіями? Скажем так, тяжело зараз на даний момент виділити конкретні країни, які отрасли їх зацікавили. Могу сказати, що посол Франції е, выразил и сказал, что есть огромный потенциал в агропромышленном комплексе и в туризме. То есть он будет содействовать продвижению французских компаний именно в эти отрасли, потому что это, как, самое, как он выделил, самые перспективные. В целом, я думаю, что дальнейшие переговоры, дальнейшая работа покажет, какие страны заинтересуются какой из отраслей, которые были презентованы. Вот. То есть работа дальше идет, переговоры и обращения поступают. То есть мы в данный момент ведем дальнейшую работу и как итог в целом проведения форума, мы в данный момент готовим каталог всех участников форума, то есть в котором будут указаны все выступления, все предложения, которые были озвучены на форуме, Uh, в думаю, час ми його закінчимо і обязательно презентуємо. Uh -huh. uh, Скажіть, будь ласка, uh, які проекти будуть реалізовані в найближчий час, щоб ми вже могли побачити uh, мешканці Черкас та Черкаської області, можливо, поступову реалізацію цих проєктів? Якщо uh, дозволите, немножко по другому відвечу на ваш відео. Конкретным э, результатом проведения инвестиционного форума было подписание э, соглашения э, между национальными проектами, Агентством национальных проектов Украины и э, Черкасской областной администрацией и областной радой. Э, в тексте этого соглашения идет речь о содействии в привлечении инвестиционных потоков в Черкасскую область и непосредственно там выделены четыре проекта, которые будут реализованы в Черкасской области: это Энергия природы, Новая жизнь, Открытый мир и современная помощь. И со стороны руководства этого агентства уже озвучено, что в 2013 году первый проект, который реализуется и который уже зафиксирован, это современный перинатальный центр. А кто будет принимать участие в действии этого проекта? А, какие страны, чи это силами власної держави, чи власного региона? Цель, скажем так, основная работа агентства по управлению национальным проектом Украины это привлечение инвесторов из-за рубежа. Э, честно говоря, они нам не открывают э, пути финансирования до каждого из этих э, проектов. Могу сказать, что ну, э, подписали договор мы с ними. А дальнейшее это уже путем переговоров и это уже, скажем так, не наш уровень ответственности. А вы взагалі задоволені результатами этого форума? Я думаю, что о результатах говорить пока рано. Результатом будет тогда, когда действительно каждый из проектов, который был предложен, он реализуется, он найдет своего инвестора, когда уровень привлекательности и инвестиционного климата черкачественный будет на таком уровне, что нам не нужно будет презентовать, а мы будем уже подписывать конкретные договора с теми потенциальными инвесторами, которые на данный момент есть и которые интересуются. К сожалению, сейчас мировая практика показывает, что инвесторы осторожно относятся к инвестированию. Я не говорю о Украине, вообще в целом. То есть этот процесс, он долго играющий, то есть это не значит, что провели переговоры и сразу вкладываются деньги в какую-либо отрасль. То есть от момента переговоров до момента принятия решения есть определенный участок времени но мы делаем от себя все возможное для того, чтобы это ускорить, потому что реализация инвестиционных проектов очень важна как для создания новых рабочих мест, как поднятия экономики Черкасской области, так и в целом показать то, что Черкащина инвестиционно привлекательна и на территории Черкащины можно создавать новый бизнес и внедрять новые технологии. От скажіть, представники іноземних компаній казали, що потрібно не тільки проводити такі форуми на території України чи регіону, а потрібно все ж виходити на міжнародний рівень і працювати там і заявляти про себе за кордоном. А чи ви будете робити кроки в цьому напрямку? Я скажу, що не тільки будемо, вже шаги в цьому напрямку зроблені, буквально. В июне этого года состоялась крупнейшая презентация в штате Нью-Йорк, Соединенные Штаты Америки, в котором было презентовано впервые, кстати, в истории Черкащина как отдельный взятый регион какой-либо страны, презентован в ООН, он презентован в Сенате штата Нью-Йорк, и это дало толчок для. Заинтересованности американских инвесторов в вкладывании инвестиций в Черкасскую область также подписан меморандум о сотрудничестве между Сенатом штата Нью-Йорк и Черкасской областной администрацией. Я думаю, что это был как один из первых шагов. Мы будем дальше продолжать обязательно. На переговорах с послом Франции было озвучено, что он сделает все для того, чтобы Черкащина максимально была презентована во Франции. И как предложение он предложил, чтобы мы составили делегацию, которая может презентовать, которая, как вы говорите, состоит из правительства области, а также крупнейших бизнесменов. И Зділять все для того, щоб ми презентувалися на високому рівні во Франції. А які відгуки бізнесменів і представників наших з регіону, які були на цьому форумі? Ви вже почули від них, що вони думають після форуму, після проведення цього? Чи якось допомогло їм це? Якщо говорити от о работе, которая сейчас идет, то как раз вот при создании этого каталога мы каталог делаем и предприятий, которые участвовали в инвестиционном форуме. Как раз сейчас поступает обратная связь. То есть сейчас не совсем готов говорить в целом о всех участниках, которые участвуют. Но хочу сказать, что мне удалось э, поговорить с несколькими представителями бизнеса, которые присутствовали на инвестиционном форуме, и э, трое из них мне сказали, что подписали контракты даже на нашем инвестиционном форуме. То есть это было э, не только э, на словах, то что мы презентовали, это было конкретно. То есть э, количество этих контрактов, да, количество э, всех э, конкретных результатов зависит от э, того, сколько подобных мероприятий будет у нас в области проводиться, э, и от той дальнейшей работы, которую мы будем делать обязательно. Сергей Борисович э, Тулуп нам поручил уже на данный момент начинать готовить инвестиционный форум в следующем году. Так-то mm -hmm. Тепер це може бути кожного року, так такі форуми да. проводитись на Черкащині. Це дуже добре. А скажіть, будь ласка, е, був проект представлений міжнародний міжнародний логістичний центр, а е, з участь е, тут залучалося наш аеропорт вантажний, так е, е, ремонт доріг і взагалі там велика логістична система. Так, е, ви можете розказати детальніше про цей проект і коли він е, може почати реалізуватися? Учитывая то, что Черкасская область находится в центре Украины, а Украина является центром Европы, э, хочу сказать, что наша область имеет огромные возможности для э, создания крупного логистического центра, э, учитывая то, что через э, Черкасскую область проходят четыре национальные дороги. Э, в целом, э, не дороги, трассы, да? Э, учитывая потенциал того, что у нас есть станция Шевченко в городе Смила, то есть Отсюда появилась идея создания крупного лоцийского комплекса, который будет себя включать. Он будет создан на базе аэропорт Черкасы. В комплекс будет входить Железная дорога станции Шевченко. И это как крупный грузопассажирский комплекс, который в целом позволит задействовать все. Это железная дорога, это автомобильная перевозка, это авиаперевозка. То есть на данный момент у нас проработано предложение согласно созданию этого комплекса она очень масштабная то есть необходимо для правильной реализации этого проекта необходимо та управляющая компания которая имеет огромный опыт нам проводились переговоры как с китайскими инвесторами так с американскими еще ряд потенциальных инвесторов которых это заинтересовало но учитывая глобальность да, этого проекта ведется Просто, скажем так, банально просчет для того, чтобы. Потому что каждый инвестиционный проект должен быть выгодным. Только тогда он может заинтересовать инвестора. Поэтому, скажем, это очень нелегкий вопрос, и проект этот очень глобальный. Но мы будем делать все для того, чтобы он реализовался, для того, чтобы он продвинулся, потому что это, скажем, может быть глобальным проектом не только для области, для Украины и для Европы, потому что это может быть пунктом, как, скажем так, для всей грузоперевозки. В частности, китайские инвесторы говорили о том, что этот проект им интересен, так как есть возможность перевозки транспорта Самолітами і перегрузки його на железну дорогу, що дає йому рентабельность. А от скажіть, будь ласка, взагалі, от ми кажемо про Україну, про Черкащину, наш регіон порівняно з іншими регіонами України, як... наскільки він інвестиційно привабливіший, чи наскільки динамічно він розвивається порівняно з іншими регіонами? То, що касається інвестиційної діяльності, от за останні два роки ми с 17-го места в Украине по инвестиционной деятельности по результатам полугодия 2012 года заняли пятое место. То есть это показатель, который, скажем так, наверное, один из лучших в Украине. Уровень иностранных инвестиций у нас увеличился в три раза, если быть точным, 3,2 то, что касается инвестиционной. По уровню развития, как не один раз говорил Сергей Борисович Тулуб, глава Черкасской областной администрации, Черкащина занимает в данный момент лидирующие позиции как в промышленном комплексе, как в экономическом, социально-экономическом, агропромышленном. Это в очередной раз повышает имидж нашей области на международном уровне, на уровне Украины. Но есть огромный потенциал, куда идти дальше. И мы вошли в десятку регионов инвестиционно привлекательных. Сергей Борисович поставил задачу войти в пятерку. А вот скажите, будь ласка, На сьогоднішній момент ви робите багато зусиль для того, щоб зробити Черкащину привабливіше розвиток Черкащини. так? А от якою ви її бачите за 10 років? 10 років э, в будущем. Так. Я думаю, що це буде сучасний э, регіон з інноваційними э, підприємствами, тому що інноваційна э, основним путем розвитку. Э, именно инновационный продукт дает конкурентную способность нашим предприятиям для того, чтобы выйти на международный уровень. Благодаря тому, что мы активно развиваем сейчас туристическую отрасль, он будет туристически привлекательным на территории Черкащины будет большое количество туристов, как с Украины, так и с других стран. И в целом я думаю, что учитывая то, что Черкащина имеет огромный потенциал, в ближайшее время это будет современный регион. Мы все на это сподіваємось. а час нашей программы вычерпан. Сегодня про инвестиционную привабливость Черкащины и результаты Международного инвестиционного форума мы спілкувалися с Калиничевым Евгеном Володимировичем. До побачення.